Всем привет, подписчики и случайные зрители. Сейчас будем играть на Sega Dreamcast. А игру будем проходить. Игра называется Пистолет Птица. Хорошая игрушка, мне понравилась. Хорошие раньше делали игры в 90-х годах. Ну что, ребят, давайте игру проходить.
高だ。よっ最高だ。ブラッディクロス。よっよっブラッディクロス。Вот и все, друзья, подписчики, случайные зрители. Игру я прошел. Игра мне понравилась. Хорошие раньше делали игры в 90-х годах на Sega Dreamcast. Игрушка называется «Пистолет Птица». И еще, ребят, те, кто не подписался, подписывайтесь все на мой канал и смотрите классные игрушки. Ну что, всем пока. До следующих игр. Пока всем.